Несу я весть, что потрясет весь мир. Знай, молодости найден эликсир. Грядет переворот великой в сфере мужской косметики. Увы, мой друг, не верю. От возраста сберечь мечтает кожу не только слабый пол, и сильный тоже. Хотя известно, что мужчину позже старение обуздывают вожжи. Но времени с лихвой вернуть придется с сутого. На коже мужчин появятся сосуды и трещины. Покроют верхний кожи слой, как почву, засухой замученную злой. А если часом приоткроет двери природа в тайники свои? Не верю. Бег вспять не повернуть. Век юности, мой друг, недолог. Чтоб нам не говорил речистый маркетолог. А если связь стихий в какой-то мере удастся все же разгадать? Не верю. Поверь, клянусь, бородой Фиделя Кастро, что есть от времени лекарства? От лиха лет, чей мед все злей, спасенья нет. Ан есть, Сислей. Сислей, вот средство. Неужели? Что кожу защитит мужей, его не спутаю с другими я, что спрятает старушка химия. Флакон здесь стоит сотни так, коль в нем природы щедрый дар. Так в нем иллюзии взят в плен дым. Слились стихии все элементы, благие свойства, злак и камень копили для него веками. В нем бьет родник, шумит листва, в нем скрыты тайны естества. Пустую мощь всех отраслей пред временем. Но есть, Сислей, природа мудрая двулика, она и старости улики являет на сукне ланит, она и молодость дарит. Природу, обратив во благо, Сислей питает кожу влагой. Тень гонит прочь от глаз читы, живя повлекшие черты. Сислей раскрыл веществ секреты, для кожи вновь весной согреты. Хоть все стихии вместе Сислей, сильнее время. Нет! Сислей! Венец природы, новый Сислейон. Экстракт содержит водоросли он, подсолнечник, что кожу вмиг смягчит. От эластазы, белый ивы, щит. О, Сислейон, в нем свойств полезных масса. В нем карикеля, живительное масло, морщины сгладит, словно лаской фей. Физанс, пряный майоран, шалфей. Что был желанием муж. От оксидантов их спасет шиповник. Забудь предъедением кожи жуткой страхты, доверясь шандры мощному экстракту. Для крема, что всех кремов эталон, земля раскрыла свое лоно-лон. Вот средство, что в себя вобрало все, чем богаты минералы. Вред радикалов отразит прочь от лица родохрозит. А в львине магний редкий метаболизм ускорит клетки. Чтобы перейти нам спора Рубикон, Сислей я испытаю. Дай флакон. В сосуде волшебном природы пыльца, ее наношу я на кожу лица. О, чудо! Вдруг весь скептицизм вырастаял, как дым, как в Мерле на призме вновь стал молодым. Не быть моей мине с годами кислей. Нет страха в помине, когда есть Сислей. Факт. Сислей.
двойной текстуры. Все прочее — литература.